Друзья, всем привет, с вами Будда Гришна. С вчерашнего дня интернет гудит просто. Внесли в Госдуму предложение запретить мат, в принципе, в интернете полностью. Полностью поддерживаю. Почему? Потому что атмосфера взаимного уважения, она должна быть. Мат просто это антимолитва, это чудовищно. Человек образованный, интеллигентный, хоть каплю уважающий себя и окружающих, имеющий достоинство, будет или минимизировать общение таким образом, или вообще не использовать мат. Молодежная среда и молодежный контент изобилует матом порой. Вот я помню, снимал видео какие-то вот эти девочки, Генсуха, Алиша там какие-то. Это стримерши, то есть те, кто идет прямые эфиры. Там послушать мат-перемат просто. Уши сворачиваются в трубочку. Это просто чудовищно. 20-летние девочки сидят, общаются, как будто они, не знаю, это нужно прекращать, это немыслимо, это разрушает человека. Хочется помыться после того, как с такими людьми. Да, вообще, когда их слушаешь, просто хочется помыться. Поэтому в молодежной среде либо они идут в храмы, и это абсолютно другая история, либо они сидят мат-перемат, и это совершенно другая, опять-таки, история. Поэтому я не знаю, что все гудят. Мы же не используем мат, что называется, допустим, в автобусе, там, не знаю, на улице или где-то еще. Хотя иногда услышишь такое, что хочется повернуться и сказать что-то. Иногда что-то и говоришь. Но это мы понимаем, что публичное пространство. Мы в магазине же не будем материться или где-то там еще. А почему в интернете можно? Интернет это такое же публичное пространство. Заходя в интернет, общаясь с другими людьми, должен понимать, что это публичное пространство. Вот, в общем-то говоря, вы не видите друг друга, но это то же самое, что вы стоите там в одном помещении, вас очень много, и вы общаетесь. Нужно уважать себя и собеседников. Мат, тем более в молодежной среде, должен быть просто исключен полностью. Абсолютно. Я считаю, что нужно ввести запрет на мат и блокировать весь контент хотя бы с одним даже матом. Друзья, что вы думаете на сей счет? Пишите в комментариях. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Если зачастую молодежь что делает, потому что модно. Они же хотят быть модными в этом возрасте. Поэтому не отставать от моды, от трендов. Поэтому им кажется, что ну, вот девочки смотрят, эти вот сидят стримерши, они сидят мат-перемат. Им кажется, что, наверное, так же нужно общаться. Они начинают подражать. Нужно подражать хорошему. А чтобы подражать хорошему, надо показывать не имитацию половых актов на сцене и не стримерши матерящиеся, а совершенно другие вещи. Тогда и подростки будут понимать, что модно вот это. Сейчас очень много молодежи, которые занимаются спортом, еще что-то, но тем не менее вот это чудовищное влияние, оно остается. И в том числе оно идет, конечно, через отрицательную энергетику, это мат. Через мат приходит в жизнь все самое чудовищное. Друзья, что вы думаете на сей счет? Пишите в комментариях. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Если вам нравится то, что я делаю, можете поддержать канал Будда Гришна. Ссылочку в закрепленном комментарии в описании к видео. Друзья, в сети блокировок, замедления YouTube еще раз приглашаю вас на альтернативные площадки. Ссылочка будет вот здесь внизу. В первую очередь, конечно, это телеграм-канал Будда Гришна. Новости 24 на 7 круглосуточно, многие с моими комментариями. Друзья, там выходят видео о политике, мои публикации на политические темы. Все самое интересное, все телеграмма, интернета в одном месте. Мои личные фото, видео, стихотворения, если их так можно назвать, картины, рисунки, мнения, публикации, друзья, все там. Поэтому я вас приглашаю, что называется, добро пожаловать. Жду вас всех с нетерпением. Надеюсь, вам там будет интересно. Также внизу ВК ведет Дзен.ру почта для рекламы и сотрудничества. Ссылочка на мой ТикТок. Успехов, здоровья, всем пока. До встречи.